Сейчас еще немножечко перескакиваю по ситуации. Когда данная сессия все-таки состоялась, и решение было выписано, хотя мы возражали, мы у депутатов спрашиваем, вот у этого как раз всеми наши, нами любимого депутата Дробот, на который Слава Николаевна ссылается и называет его, что он является организатором подготовки громадских слухов. Она называла единственного человека, как она смогла назвать, кто же вошел в число организаторов. И она назвала депутата Дробота. Так вот, я спрашиваю у депутата Дробота. Он действительно старый человек, он депутат всех созывов. И у меня, как пожилому человеку, есть определенное, как бы, хотелось бы видеть в нем доверие. Я спрашиваю, Александр Николаевич, почему вот так вы поступили с населением, 29 число? Как ваши люди знают, ваши избиратели на вашей улице? Он говорит, у меня гена все знают по моей улице, а у него округ, у депутата Дробота. У депутата Дробота округ начинается с улицы Невского. Это как раз центральная улица идет от Ставка и как раз на выезд из села туда, в сторону Барненкова. И что мы делаем, дабы доказать депутату Дроботу и проверить его убежденность, что его избиратели все оповещены, а мы это знаем, мы уже увидели, что оповещения не было. Мы создаем вот такой список, список вопросов. Опрос от 2.08.2015 -го, -го -го года. жителей территориальной громады Села Мадам Славянского района Донецкой области. Опрашивалась только улица Невского. Почему сейчас объясню? Почему только улица Невского? Первое. Потому что улица Невского распределена на два округа. Один округ закреплен за, за депутатом Дроботом, вот, известным Светлане Николаевне. Второй округ, дальше улица тянется, вторая половина улицы закреплена за депутатом Моисеева. И при этом депутат Моисеева 4 года не работает как депутат по факту, потому что он находится в Киеве, работает в Киеве, и уже неоднократно мы подавали слава Николаевне заявление о том, что депутат не работает, она пропускает сессии. Если депутат пропустил сколько там половину сессии в год то он автоматически ставится вопрос о его снятии. Если он Николай эту процедуру пропускает сознательно. То есть наша улица, жителем, которой я являюсь, улица Невского, 4 года лишена депутата. И 4 года никто не, говорится, не отражает наше мнение. Поэтому мы и прошлись, так как тут депутат Робот, в начале улицы, начиная от первого дома по улице Невского и, по-моему, там 65 или какой-то, да, где-то 66-65 дом. И дальше от 66-го дома до 135-го дома уже идет округ депутата э, Моисеева. Мы прошли столько по этой улице, дабы показать нашему депутату, который сказал, что его, что его избиратели все знают, со следующим вопросом. Первый вопрос. Вопрос. Знаете ли вы о проведении сессии Треснянского сельского совета 8 июля, 15 июля, 27 июля, 30 июля? И вопросов повестки дня данных сессий, потому что ключевое это знание вопроса повестки дня. Население должно знать, какой вопрос выносился, а тем более об объединении громады. Второй вопрос. Знаете ли вы о проведении загальных сборов громадян, так как это было указано здесь, а не о каких-то громадских слухах о Светлана Николаевна? Вы заявляли сборы громады о э, сборах громадян. Знаете ли вы о проведении загальных сборов громадян в села Майдан 24 июля 2015 года и вопросов в повестке дня данных общих сборов? И третий вопрос. Принимали ли вы участие в общих сборах громады 24 июля -го 2016 года? Обход проводился по улице Невского с фиксацией на видеокамеру. И дальше мы идем по списку жителей, заходим в каждый дом, который идет по этой улице. Где-то люди встречали нас, где-то мы попадали, потому что это был день, где-то не было людей, то есть мы могли, конечно, какие-то дома пропускать, но все люди, все дома, в которые мы шли, мы заходили туда. Бывало такое, что люди, постучишь, а что, уважаемые, вы не, не дадите ответ на наши вопросы. Ой, нет, я верующая, я не, не даю, то есть бывали такие случаи, то есть какую-то часть населения, конечно, мы могли упустить, но важна сама плотность ответов. Здесь мы прошли 47 фамилий у нас собрано по улице Невского. И при этом мы прошли от первого дома улицы улице Невского до, 13, до 135 дома, там где заканчивается улица, улица Невского. Так вот, на первый вопрос, знаете ли вы о проведении сессии и вопросов о повестке дня данных сессий? Ответы нет, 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 нет. Единственное, кто дала вопрос, да, это бабушка плава Заводовская, и то она так в шутку. Ой, Ела, да, да я тут в селе все знаю, я тут все знаю. Потом уже, когда вы сели начали рассказывать, у нас э, у нас есть видео, как мы с ней общаемся села еще дочка ее слушала, они говорят, да, да мы что-то не слышали, не знали ни вопроса, Так вот, в, в, население на 100% вот туда, за выпадка этой бабушки, нет, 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 нет. Я вам этот списочек дал, только единственное, мы подписи убрали, закрыли, чтобы персональные данные не, не распространялись. На второй вопрос, о вопросах загальных сборов. Э, Какая-то часть населения говорит, да, да, вопрос, то есть, люди знали, что проводились загальные сборы, но большинство населения нет-нет-нет, вы анализ потом можете сделать, какая плотность населения знала ли вопросы в повестке дня данных загальных сборов. И третий вопрос, участвовали ли вы в вопросах загальных сборов, основные вопросы нет. Единственное, кто участвовал, это была Оля Сираштан, это наша соседка, которая со мной рядом в доме живет. То есть, исходя из этого, я э, констатирую то, что э, динамика, оповещения населения вообще не проводилась. Население не знало вопроса повестки дня, население не знало о данных сессиях. И, соответственно, основная плотность людей, говорящих, указывающих на то, что данные вопросы они не знали, подтверждает, что плотность информации, очень большая вероятность, но ну, я допускаю, что это порядка 95% населения вообще не знали о проведении данной, данного вообще процесса объединения территориальных громад. Теперь я возвращаюсь к ситуации с проведением самой непосредственно сессии 30 числа, на которой уже был утвержден порядок, э, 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 принято решение о добровольном уединении территориальных громад. Я хочу сослаться на сам закон mm. о добровольном уединении территориальных громад, который указывает на то, что... Mm. Я перепрошую, приймаючи до уваги, що вже 12 годин 30 хвилин, здобув засідання оголошується перехватор. Ну побитьте правду, що буде ніхто нічого не знав. Вони так захотіли. А наскільки? А так не буде. Наскільки? На 13.30 він ще справа. Тому засідання приноситься на інший день. Ласка. Вы посылаетесь Ой. на... на Тогда можно попадание перед тем, как вы закроете судебку, выходите его закрыть на сегодня, за на сегодня. Да. Можно попадание сделать? Шановник. Э -э это, это очень коротко, но оно очень принципиально. Вы, вы посылаетесь на людей, на завидующих клубов, я по-русски буду говорить, на завидующих клубов. Если вы хотите, чтобы действительно наступило понимание. Следующая форма – должна в судебное заседание и дать непосредственно показания судебного заседания. Я не знаю, кто писал это заявление или объяснение. И, пожалуйста, все, что вы давали пояснение, на что вы ссылаетесь, вы на протокол ссылались, вы мне его не дали, вы тоже мне не дали. Так, Я в, сейчас все вы... вам дать какие-то... Какие пожалуйста, следующее заседание. Хлопотание а, можно зачитать? Но, но Distante, извиняюсь, это коротко, но это по процессу. Это именно по процессу, gözу. 171 статья, отказ знакомого, чтобы я, так сказать, не, не искал а ломанки. Согласно со 171-й статье... Будь ласка, выкладывайте письменную форму, вашей глаза То есть, допустим, стопа и действие суда. Да, судовое заседание уже закрыто. Шановные, выклонить в письмовом форме, форме ваших попытаний. Так, а вы это по судовому особо сейчас не услышите. Дело в том, что согласно 171 статье статьи э, Кодекса административного судочинства, э, суд, который принимает э, мой позов согласно оспариванию решения э, органа местного самоуправления, должен был за 7 дней заповязатый орган, в отношении которого ведется суд, оповестить о том, что начинается данное слухание и что ведется расследование по данному, то есть оспаривается данное решение. Это было бы выполнено судом. Запоказали вы данное по судовому Так, наступное судовое заседание 4, так, давайте 3, -го, 3, -го, 3, -го, 3 -го, 11 -го на 10 годин. за заседание, скажите, пожалуйста? Это На 11? На 10. На 10 тоже. Уважаемый суд, 181 -я статья. Кодекс административного Знаете, судочинства. Ну, Четко прописано, что административный суб... судебный суд должны были вложиться в месяц. Мы также уже протянули. Я подал 14 сентября. Мы уже вышли за рамку. А ведь это касается добровольного объединения. В чем районе? Уже под выборы попадает. Это серьезно. Мы говорим уже 25 -го числа. А мы еще ничего не решили. Людям отказывают в том, что они должны добровольно это решить. Кино ухвалу, значит, спрашивает. Я могу документы сейчас сейчас Правильно, Миночка, молодец. Хай знають, будемо боротися, хай знають, що вони не царі, що є ті ще люди, яких треба слухатися, а то вони царі тут. Уські ми нас ми висот висот, буде, якби, в нас буде. Так, в принципе, нет. Единственное, может быть, вы давайте решим как-то по... Давайте мы с вами поговорим. Не надо. Я буду ставить людей, для всех царей. И типа приходили до вас, никто не сделал. Да я не знаю, не знать где хочу. Люди, люди уже сказали. Люди уже сказали, царица. Не знаю. Знаю.